Всем привет, это Леонид Волков, я рад вас снова приветствовать на моем канале. И сегодня, как обычно, у нас серьезный разговор, причем о материях крайне важных, о самых важных, о жизни и смерти. Что будет, когда Путин умрет? Это вполне себе политический вопрос, на который мы должны дать политический ответ. Это вопрос глубокий. Приготовьтесь к серьезному разговору, поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. Все люди смертны, Сократ человек, следовательно, Сократ смертен. С этого силлогизма обычно начинается изучение классической логики, фундамента всех наук, пришедшего к нам еще из Древней Греции. Все люди смертны, Путин человек, по крайней мере, другого мы не знаем, следовательно, Путин смертен. И почему бы нам не задать вопрос о том, что будет, когда вот это неизбежное событие произойдет. О смерти надо помнить всегда и каждому, но сейчас о ней вполне есть смысл поговорить, потому что в этом году Владимиру Владимировичу Путину исполняется 70 лет. Но дело даже не в возрасте. Дело в том, что вопрос о том, что будет после Путина, является крайне важным, потому что он ярким образом высвечивает, показывает коренные проблемы построенной им политической системы. Программистам хорошо знаком такой подход к тестированию сложных систем, как тестирование на граничных условиях. Проверять, как система работает, когда в них вводятся те значения, к которым они вообще-то не готовы. Что будет, если вот в это окошко в программе пользователь введет 0 или миллиард, -1, очень длинный текст, случайную комбинацию букв? Сумеет ли программа это обработать? Справится ли она? Не обрушится ли она? Благодаря таким стресс-тестам легче удается находить ошибки, выявлять архитектурные недостатки программных платформ. Ну вот давайте и проведем такой стресс-тест для путинской политической системы. Но давайте введем ее в режим, на который она не рассчитана. Поставим мысленный эксперимент. Вот Путина по какой-то причине не стало. Как его политическая система будет дальше работать? Для начала давайте еще раз вспомним, как она устроена. Мы несколько раз уже это обсуждали, но важно это повторять. Это мафиозное государство в смысле научного определения. Есть главарь мафии, есть подручные, которые отвечают за разные направления, и им очень нужен главарь, потому что он разрешает их конфликты. Окружению Путина нужен Путин, потому что у Путина есть популярность, есть легитимность, потому что за него все еще какие-то люди голосуют, и Путин их защищает своей легитимностью, дает воровать каждому в своей сфере и прикрывает их. В рамках этой системы, функционирования которой мы уже не раз обсуждали, Путин очень осознанно не делает сильным и не дает стать сильным никому из вот этих своих 20-30 ключевых людей, ключевых подручных. Если кто-то из них станет слишком сильным, это просто-напросто для Путина станет опасным. Ведь если кто-то станет слишком сильным, система, которую он строит, может попытаться найти другую точку баланса и равновесия. Ну, то есть, вот представим себе, что кто-то из путинского окружения набирает собственную популярность, собственный политический вес. Он может подумать, так может лучше я стану главным разводящим. Очень многие дворцовые перевороты в разных странах, особенно в африканских, похожих на путинскую Россию, так и происходит. Есть какой-то ключевой подручный, на которого лидер мафии опирается, и этот ключевой подручный в какой-то момент своими амбициями дорастает до мысли о том, что он и сам прекрасно может справляться без главаря. И главарь меняется. Путин гораздо умнее, чем большинство африканских царьков, и он прекрасно это понимает. Кроме того, у него большая страна и большая система. Он может управлять ей без одного какого-то ключевого заместителя. У него реально этих заместителей десятки, и страна раздроблена на десятки таких вот феодальных владений. Поскольку никто из подручных Путина не может сосредоточить у себя больше 20% власти и денег, никто из них и не становится для Путина опасным. Но по этой же причине Владимир Путин ни в коем случае не может позволить себе публично отвечать на вопрос о том, что будет дальше, после Путина. Ведь отвечая на этот вопрос, намекая хотя бы на то, что власть отойдет такому-то, он немедленно максимально усилит этого человека, и этот человек может
захотеть прийти к власти раньше времени. Вспомните, ведь даже совсем еще молодой, популярный и сильный Владимир Путин в 2007 году, когда перед ним первый раз встал вопрос о преемнике, он его много месяцев подвешивал, держал открытым, как-то балансировал. Он устроил тогда целую гонку. Помните? Дмитрия Медведева и Сергея Иванова, двух совершенно сейчас подзабытых персонажей. Были те, кто считал, что преемником станет Медведев. Были те, кто считал, что преемником станет Иванов. Путин не давал ответа на этот вопрос до последнего момента. Каждого из них поощрял и продвигал. И только буквально за пару месяцев до выборов сказал: окей, я договорился, мой трон перейдет на 4 года к Медведеву. И надо сказать, что даже вот в этой конфигурации 2008-2012 годов опыт с преемником Путину крайне не понравился. Между Путиным и Медведевым, при всей бессмысленности, сервильности, лояльности Медведева, начались конфликты. Потому что все равно Медведев был президент, а Путин всего лишь премьер-министр. У Медведева была своя команда. Людям в команде Медведева хотелось реализовать свои амбиции, хотелось получить свой кусок накормления, хотелось что-то украсть. Люди в команде Путина, в системе власти Путина, держались за свои места. Они приходили к Путину жаловаться. А что это медведевские нас оттесняют и забирают лакомые куски? Начались конфликты, и эти конфликты в какой-то момент выплеснулись в публичную сферу. Самый яркий пример — это когда Путин объявил об обратной рокировке, о том, что он возвращается в сентябре 2011 года, и Аркадий Дворкович, вице-премьер в медведевском правительстве, публично в Твиттере писал, как он с этим не согласен и как ему это не нравится. Но были и другие ситуации, когда, скажем, Медведев публично отчитывал Путина, что тот лезет во внешнеполитические вопросы, когда принималось решение о уничтожении Муаммара Каддафи и бесполетной зоны над Ливией. Наверное, все уже забыли этот сюжет, и вообще сложно себе представить. Вот Путин, наш император, и вот Медведев, жалкий алкоголик. А тогда Медведев выступал и говорил: а что это Путин лезет во внешнеполитическую сферу? Она отнесена исключительно к компетенции президента. А ведь тогда вот эта пересменка продолжалась всего 4 года. А ведь тогда было заранее оговорено, что через 4 года Медведев возвратит Путину трон. А ведь тогда Путин действительно был на пике своей политической силы и пике популярности, и ему еще 60 не было. Так что понятно, что в нынешней ситуации никакая операция с преемником уже абсолютно невозможна. Если сейчас Путин кого-то назначит, кого-то возвысит, кого-то усадит в свое кресло на время, он будет прекрасно понимать, ему никто уже ничего назад не отдаст. Этот человек немедленно обрастет своей элитой, войдет в силу, сам сядет на все финансовые потоки, и Путина, и путинскую элиту вышвырнет за борт. Так что, конечно, никакого преемника при жизни Путина обозначено не будет. Ни формально, ни неформально. Пример Казахстана тоже Путина всему научил. Нурсултан Назарбаев, очевидно, думал, что у него получится удержать конфигурацию, когда он сохраняет неформальные рычаги управления страной, но при этом конкретной черновой президентской работой занимается назначенный им и в доску лояльный Касым-Жомарт Токаев. Ну и что? Стабильности этой новой конфигурации хватило на 2,5 года. Первый же политический кризис, подвернувшийся Токаеву под руку, он использовал для того, чтобы назарбаевских зачистить, деньги у них отобрать, кого-то посадить, кого-то выгнать из страны и полностью разрушить назарбаевскую систему власти. Путин смотрит на это, мотает на ус и понимает, то же самое случится и с всей его системой власти, если только он позволит себе ослабить хватку. Так что Путин, будьте уверены, приложит все усилия для того, чтобы остаться у власти до смерти, и ни в коем случае не будет решать вопрос о наследовании, пока он жив. Если бы мы сейчас с вами были в суде, в котором рассматривалось бы уголовное дело об узурпации власти, о захвате власти, такая статья есть в Российском уголовном кодексе, и мы все, конечно, надеемся, что рано или поздно мы в таком суде обязательно окажемся в качестве зрителей. И вот Путин сидит на скамье подсудимых и дает показания, когда у него возник преступный замысел на захват власти. Я думаю,
не позднее 2011 года. Вот когда он обратно рокировался с Медведевым, он уже понимал, что дорожка ведет его к бесконечному правлению. Но тогда он еще мог передумать. А в 2014 году он отрезал себе все пути к отступлению. Путин захватил Крым, Путин устроил войну на Донбассе, Путин сбил Боинг. После этого, даже если бы он передумал и захотел бы отойти в сторону, у него уже не было такой возможности. Он международный преступник, международный террорист. Чтобы уйти со своего трона, ему нужны гарантии безопасности. Но кто их ему даст? Еще в 2010-2011 вполне серьезно рассматривались какие-то варианты почетной пенсии, почетной отставки. Путин как пожизненный президент Международного олимпийского комитета. Структура уважаемая, международный, крайне коррумпированный. Сиди себе и принимай почести. После 2014 года это перестало быть возможным. Никто Путину гарантии безопасности не даст, но что еще важнее, сам-то он, человек, который 1000 раз кидал, предавал, нарушал свои обязательства, в какие гарантии он поверит? Ну, даже скажет ему Байден: ладно, Владимир, если ты сейчас уйдешь, мы тебя не тронем. Путин не поверит, потому что он считает, что все всех кидают. Так что нет такого варианта. И вот это все невозможность для Путина назначить преемника и невозможность для власти готовиться к развитию событий, когда его не станет, все это привело к тому, что сам вопрос о смерти Путина стал просто-таки сакральным. Я думаю, что отсюда же растут ноги и вот этих его безумных ковидных мер, да, вот этого 6-метрового стола на встрече с Макроном, над которым весь мир ржет. Вот этой вот самоизоляции в бункере, когда по 2 недели люди высиживают в карантине, чтобы Путина увидеть. Просто в какой-то момент сама система осознала, что она без Путина не будет существовать. Ну, то есть, казалось бы, ну что такого? Все мы смертны. Путин умрет, я умру, вы умрете. Извините, дорогие друзья. Но вопрос о смерти Путина, возможной, стал абсолютно религиозным. Володин впадает в истерику, когда его спрашивают. Говорит: нет Путина, нет России. Невозможно представить себе это, невозможно рассматривать этот вопрос. Ну, конечно же, это не так. Нет Путина, а Россия это будет. Но сама реакция вот этого путинского окружения и варья крайне показательная. И, кстати, в Кремле воспринимают эту тему крайне серьезно. Вы знаете, дочь Путина, Мария Воронцова, эндокринолог, она занимается вопросами старения. И сейчас выделяются миллиарды рублей научным институтам под ее руководством, под руководством ее научного руководителя, которые буквально ищут пилюлю от старости, лекарство вечной молодости. Ну, то есть понятно, что никто не хочет умирать, это нормально, и Путин тоже не хочет. Но для него этот чисто биологический вопрос внезапно становится еще и важнейшим политическим. Да, ребят, в нашей жизни все политика. И вопросы жизни и смерти тоже. Вы сейчас смотрите канал, на котором о политике говорят серьезно и глубоко. И если вам нравится то, что я говорю, если вы хотите дальше не пропускать мои видео, поставьте лайк и подпишитесь на канал прямо сейчас. А мы с вами перейдем сейчас к политическим выводам из этого тупика, в который Кремль себя загнал. Первое. Сам по себе вопрос о смерти Путина является политическим и крайне болезненным для Кремля. У них нет хорошего ответа на этот вопрос. Вот если умрет президент Байден, что случится? Все знают ответ. По Конституции вице-президент Камала Харрис унаследует правление. Потом в срок пройдут очередные выборы и будет какой-то другой президент. Ничего не случится, ни одной проблемы у американской системы не будет. И американские президенты за 250 лет действия Конституции умирали в должности не раз, их убивали, они умирали, и никаких проблем не было. Но в Кремле на этот вопрос нет ответа. А раз нет ответа, раз это для них болезненный вопрос, значит, нам его следует чаще задавать, чаще озвучивать в публичном пространстве, чаще заниматься десакрализацией. Кремле-боты, кремле-пропагандисты и простые кремле-сторонники впадают в истерику, когда ты пишешь простую вещь: Владимир Путин смертен, Владимир Путин умрет. Попробуйте сейчас, прямо пока вы смотрите это видео, откройте Твиттер и в Твиттере напишите: кстати, Владимир Путин когда-нибудь все равно умрет. И что будет дальше?
вы увидите полчища ботов у себя в комментариях, скорее всего, которые будут спорить с этим, которые будут отрицать биологическую природу человека и будут говорить, нет, этого не случится. Почему это происходит? Потому что у власти нет ответа на этот вопрос, потому что у пропаганды нет на него ответа. Сам этот вопрос, а что будет, когда Путин умрет? Он очень круто, лучше, чем что-либо еще, обнажает фейковость так называемой путинской стабильности. Он показывает отсутствие какой-либо политической системы, показывает, насколько все упирается исключительно в одного человека. Пропагандисты любят ругать американскую, европейскую, любую демократическую политическую систему. И ругать их есть за что, они далеко не идеальны. Но смерть лидера не несет в себе никакой угрозы американской, немецкой, французской, какой угодно политической системы, потому что это система, потому что она работает, потому что там прописано, что будет происходить, есть процедуры, и ничего не развалится, и никто этого не боится. И ты спроси любого американца, страшно ли тебе от мысли о том, что президента Байдена может не стать? И он тебе скажет, нет, не страшно. А теперь вот так вот берешь прямо вот так путиниста за грудки и спрашиваешь его, дорогой путинист, а если твой Путин такой великий и замечательный, то почему у тебя нет ответа на вопрос о том, что будет со страной, когда он умрет? И почему этот вопрос тебя так пугает? Отличный способ борьбы с пропагандой. Возьмите на заметку. Второй политический вывод. Когда Путина не станет, по любой причине, умрет от старости, будет дворцовый переворот, заразится все-таки коронавирусом, поскользнется на банановой шкурке, не будет никакой системы престолного наследия. Ее нет, и как мы показали раньше, она не может быть построена. Следовательно, начнется война между его клевретами, война за власть. И причем никто из них не будет достаточно сильным, потому что Путин специально не может себе позволить, чтобы кто-то из них сейчас входил в силу. Сейчас, пока Путин жив, он не может себе позволить создать систему престолного наследия, ведь как только он ее создаст, она же его и съест. А раз нет и не может быть системы, то, увы, нас ждут несколько лет турбулентности и хаоса. Мы знаем грустные примеры из нашей истории. Умер Сталин в 1953 году. И 3 года они там грызли друг друга и воевали. Хрущев, Маленков и Молотов съели Берию, убили его. Хрущев и Маленков съели Молотова. Хрущев съел Маленкова. Потом съели и Хрущева. Было несколько лет сложных, турбулентных перипетий, в которых в итоге из разрушенной старой системы выкристаллизовалась какая-то новая. Гражданское общество отсутствовало, Сталин всех перебил просто. Поэтому гражданское общество не могло вмешаться в эту борьбу. Мы надеемся, что в России после Путина будет иначе, будет лучше, чем в СССР после Сталина. Но в любом случае нас ждут хаотичные и, возможно, кровавые разборки между Сечиным и Кадыровым, Шойгу и Мишустиным, Лавровым и Тимченко. Они будут друг у друга вырывать куски, будут бороться у нас на глазах. Это будет хаос, и в нем вина Путина. Ну, то есть нам пропаганда все эти годы говорит, что он обеспечил стабильность. И это неправда. Политическую стабильность обеспечивают политические институты. А Путин, разрушив нормальные институты передачи власти, как раз гарантировал этот хаос. Сделал его практически неизбежной сейчас историей. И вот они говорят, нельзя раскачивать лодку, чтобы хаоса не было. Но это вранье. Это будущая турбулентность самим Путиным запрограммирована, заложена в систему. Он так выстроил Россию за 20 лет, что, к сожалению, гарантировал нам несколько лет хаоса. Ну и третье, и самое главное. Вот в этот момент, когда Путина не станет по любой причине, будет крайне важно не дать на обломках путинизма возникнуть чему-то новому, скорее всего, еще более уродливому. Шойгунизму, кадыризму, мишустинизму, неважно, что это будет. Если система переродится, найдет новую точку баланса, найдет новую точку равновесия, то нас ждет еще много лет страданий, много лет воровства, коррупции, отставания от всего мира, много лет несчастья для России. Так что, ребят, вот ради этого момента во многом мы и работаем. Когда будет вот этот момент слабости, вот этот момент турбулентности, вот этот момент перехода власти, мы здесь должны будем выступить максимально сильно. Гражданское общество должно вмешаться и сказать, нетушки, пока вы все слабые, вот все вы, Шойгу, Мишустин и Кадырова, пока вы между собой воюете,
Мы возвысим наш голос. Мы не дадим вам решить за нас. Мы потребуем, чтобы мы решали с помощью демократических институтов. Ради этого момента мы копим силы, записываем видео, ищем новых сторонников, просим вас подписаться на наши каналы, объясняем, пропагандируем. Делаем так, чтобы миллионы людей в ситуации политического кризиса, который неизбежно возникнет, когда Путина не станет по любой причине, чтобы эти миллионы людей понимали, у нас есть план, нам надо брать власть. И это обязательно случится. Оставайтесь оптимистами, подписывайтесь на мой канал, задавайте новые вопросы, ожидайте новых видео в комментариях, спорьте, ругайтесь, предлагайте свое видение, обсуждаем, разбираемся с политикой, готовимся встречать прекрасную Россию будущего.